Девчонки, переставайте пользоваться энзимкой от того беспонтового бренда. Я думаю, вы поняли, о каком бренде идет речь. И это полная хуйня. Зачем вы тратите свое время, когда есть реально рабочая энзимная пудра, которая восстанавливает барьер кожи, сужает поры и убирает постакне? Пользуюсь ей уже как полгода, и я очень довольна своим результатом. Это мое до, а это мое после. Это энзимная пудра от Couture. Я просто невероятно счастлива от того, насколько сильно она помогла восстановить мне мой барьер кожи. Артикул оставила вам в описании. Сохраняй, чтобы не потерять это чудо.